Сяк. Не было б такого Пол жизни занимался боевым самбоу Кирилла Крикунова село на дискотеку фанатеку Спасибо первому тренеру, спасибо второму Владимировичу Валигимиру. Отсап Мабой, с вами Тархун Завозник. <реклама> <реклама> 650, короче. Сбираем его. Сегодня на субботу. Сбрать сейчас на баульчик, на обнову и на бараховочку Сначала сейчас на барахочку поеду, потом на обнову, потом на бау. В принципе, сегодня Баба, надеюсь, что угодно, угодное сегодня схватываю. На такую тусню прегорогатцы Запрошу вас на танцы Хоть в вечер и подняться Вкусы Это типа Найки Офигенные Найки Ну короче шо На, на Варгоке ничего не взял Сейчас иду на обнову Занимаю место Ну и забегаем На секунду Булі опискає булі, на куряжі каталась на візочку Юля. Яйценюк таки не отримав всім обіцяну кулю. Обов'язково помстимося за ювеліра та буля, помстимося за рудова міллера та шефа, За баяна, іслама, насильника та грека. На кожному кроці по нашій землі на бідера чекає небезпека. Буде цим нелюдам навіть в пеклі спека. Буде бідерам навіть в пеклі спека, навіть в пеклі спека. Ну такие суби, конечно, сегодня у нас завоз, грубо говоря, нормально ну, Мы короче забежали, оказывается, там перенесли все вещи, другое место. Мы туда побежали. Мне еще охранник сказал, так грозно, типа, потуши свою камеру и потом в глазах потушиться. Ну, жися, короче. Обнова, говно, полнейшее просто. Это не магазин, а дерьмо. На обнову не ходите. Полнейшее дерьмо. Ничего, во-первых, особо годного просто нет. Сейчас едем на бау. Бау не лучше, конечно, обнову лучше, чем бау. Ну... Как есть уже. Кожного А ты рабы в для краины. І гріє тепліше сьомого слою, я, я чую, ще один я. наказ тобою. таки, качнуть рукою всі брати, построї. Іначе жнива, джо тут із провінції в долину дереконів строє маршрути, дивись, не перепутай, не бери до хуя лота. В термосі чорна вода, як отрута, очі відкриває, сіряк спасає, рухаємось далі, наставимо галі. Ну що моє васамабої? Ничего сегодня не споймали. Сегодня был такой денек тяжелый. Я вообще даже не, до сих пор не ложился спать. Не знаю почему. Не хотелось мне как-то сегодня спать. Ну, секонды сегодня были нормальные. Более-менее атмосфера была нормальная. Больше всего мне понравилось типа, по барахолке ходить. Это мой первый опыт, типа такой, именно ходить по барахолке. Именно. Я так обычно периодически так мог заехать чуть на барахолку и все. Нравилось, да, нормально было. Чуть не взяли, но там чуваки, да, брали. Надо просто уметь это брать, искать. Они просто все на опыте, там бары ходили даже. Ну такое, более-менее. Сегодня мне понравился вообще офигенный. Конечно, так уже устал. Сейчас домой уже иду. Думаю, дома вже буду сейчас лягу спать. Буду кайнова. Все опа, а ви ж ждали такого перехода? Самі так хунчик, ну это вже не видишь. Такий у нас чудовий раночек. На Годиночка. Опа, чи на саундперед вообще. Бігу сейчас на місце. А то як? Тархунчик і сьогодні. Без першого місця. for me. Надіюсь, сьогодні буде о ще замічательний секонд. Надіюсь, що кофти в мене сьогодні будуть якісь, які я заберу собою. Може я продам, може, собі. скоріш за все, я так тільки продам. Собі я мало що беру. Дуже редко, що беру. Максимум поло какое-то. Слоніки. секонд Можні по навіть у заберу быстренько джетик. Сажусь на джетик і валю уже на секонд. все. Включайся же на сэконе. Идем, идем в соседнее село. На дискотеку. Фанатику. Ваша... Опа. Надеюсь, никто не занял. И. Да, я первый. Да ну. Я первый. Ух проблемы. с Смотрю на нетр, такое с... красивое. Железные Вообще как новое. На вираже. На Напоминаю, Даже не надеялся, что 5 -5 -5. я успею. Я думал, какие-то типа 5 -5. уже ремонт места тут. Оценяет. Пока 5 -5. я доеду на Заряжаю микрофон. Молодой топ ну, что а мне нравится в этих секондах, то что тут позитивные невозможно. люди. Я вот пока с сидел у в себе. место свое занял, у алкашина на 50 подошел, короче, говорили там обсуждали что-то ко, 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 ко мне, говорили, все хорошо, раз, хорошо, раз, собаки, жизнь тут какой то Потому что я люблю секонд, это не раз, скучно раз, никогда. Вот ты тут не Красиво. Утречка вообще красотища просто. Вину, тех, Лучше на не бывает. Свободу. Походу круто рекламировать казино и пить вечерами красное вино. В компании друзей я оживаю, в одиночестве унываю. Кентов с района осталось не так уж и много, достойных единиц. Часть поразлетались, как дикие птицы. Надоели вопросы, а что там у вас? Не слышно, когда конец войны. А читал ты ли новости? Ебал я эти похоти и ваши дырявые расклады. Разом нас богато, нас не подолаты. Лохи в пиджаках, пора вам заграты. Тищенко накачался синтолом, видел его с пафосным ебалом на подоле. Если бы был в ревизоре, вы бы охуели, хватит в честных играть мыши. Эти текста, кстати, останутся навеки, как и имена всех героев. Заряжаю обойму и ухожу в подполье. А давай я расскажу, как на Азовстале пацаны ну, еду доцевали, через цеха ты, пробегали ты, да, и катакомбы ты, изучали, ты, а в это время ты, кавы ты, без остановки ты, накрывали. Ты, ты. Ну, все ну короче, особо на за ничего не снимал. Еще и как назвал камера села, не знаю, как я так усмотрел это, что камера не села. Ой, зря не было. Ну, короче, там братишка э, нашел какую-то шапку бейб, шапку стоник. Я так был в ахрене, конечно. Но это жестко, это жестко. Ну, не заснял, он, короче, сказал, не, нельзя снимать. Ну, типа, надоело за да, там всякое такого. Ну, не понял толку, что нельзя. Ну, лов сегодня у него был жирный, а у меня, ну, шир. Что могу сказать? Ну, такой сегодня заводик. Ничего, братуха, опа, встаем на водиночку, 7.50, встаем, а, сейчас, сегодня пятница, господи, что же, ну, понятно, ладно, а, сегодня пятница, у сегодня лесной завоз Second Friends, сейчас буду вызывать такси и поеду на такси подорвали. на Second Friends, доживусь, вы знаете, хе Переходять. <рес> ти не можеш підняти ноги. Хто хоче жити в Україні, а ти плануєш як через тесу перепливти. Хочеш скоріше перемогли так, щоб на війну не йти. Маріуполь горить горою, бо тому все дома і набу... ну, от Я і приїхав. Тож ти такий. ти що, ти що? Жорсткий. Тяжело буде снімачка, звісно, сьогодні, але я постараюсь. Чем ближе к штабу, тем больше все хотят воевать А Лорава выдай два наградника и двуспальную кровать На одной стороне буду я, на другой твои медали спать Дружба познается в виде хули, с тебя не дать не взять У тебя жопа в мыле, твое отношение к близким вызывает уныние Был уже один такой в Киеве, даже воздух не смог выловить 9 миллиметров сумки, я любитель страшного насилия Мой куплет, все криминальный рапорт на твое отвильный Норди division создает нечто из ничего Каждый куплет волшебство, с нами сырский кумовство Двигаемся по карьерной лестнице, так легко. Теперь тупо похуй на всех, тупо похуй на все. Уверена, шагаєм под барсом, выстрел скочна. По вас не поможет каска Реп на суджике, будь каска. Будьте ласкаві, чи можливо ваша ласка? З нами командувач м'ясника капітан, одноглазая пов'язка. Дівчата люблять козаків, а не маминих синків. Рятую Україну, свою хату, бейклятих москалів. Із усіх видів, сірків мою улюблений сир. З усіх синів, Нордівжен, самый кончений син. порциями сейчас два посылаю нахуй тебя моя мечта чтобы россию бомбили добрыми ракетами и не интересно кто настю ебет все вокруг говорят вот это тебя несет хочу в украине рэпом ну короче шо чуть-чуть было томик футбол взял всяких таких футбольных но ничего не взял годные там пятна какие-то еще чего-то опять какой-то охранник подошел мне узбек, говорит братишка выключай камеру короче я убрать вот ну, еще давай уже. Не хотела там борзовать типа типом. Типа, я говорю, вас не снимал, да-да-да, я знаю такие, как вы не снимаете. Ну сейчас иду на второй. В полі боя положи быстро его в вбро. ЛЦУ на М4 собок, цілі прямо тебе в лоб. Славік череп, каже, в декілька людей декілька хвороб. Поліція не вміє воювати, зато вміє хлібороб. Ну як таке можливо, чисто, йопа наврот. Інколи мені здається, наша держава не смішний анекдот Куримо козацькі трубки, як Джей, мовчасний боб. Хочу собі з трупів касапів дома цілий гардероб Кої хто не спить, Ходять слухи, у нього інсомнія. Кручу фейк воєнних на залупі, так бистро, как юла. За треки нас хотят виїбать, такого не буде ні подписывать контракт за миллион кого боготворить за эту темку кто наш будущий слон обязательно приходите все в наш тату-салон набьем тебе татуировку и ебало заодно мой мозг от войны окончательно сломан Глянул в окно, по нефтебазам летят дроны снова Слышал, Нордивижн, не волнуйся, мы порвем любого Мы не ебучие хохлы, мы та самая основа У тех, кто не воюет, хуй на полшестого Слышал, в Украине абсолютно нет законов Счастливо оставаться, не приведи Господь быть с вами снова Скиньте, дай чиновников на фронте, кому ведомо Нащелкал врагов, луталки лов насобирал врагов Я выбиваю у хохлов засох и кричу, верните домой Какая Азов Какого хуя тихо, ты дума, пока азов не дома На меня смотрят хохлорабе, пустого Словить всех пидоров и отправить на корпус Ну, короче, на втором складе даже ничего не было. Там... Не, ну там было что-то. Я взял ловитоны, вроде, если не ошибаюсь, Азели, Найки. Ну такое, все, либо там такое, чуть потресканное. Там еще полу розовое, то было хорошо. Но я посмотрел, на улыб там по 500 гривен по 300, она там 280 стоит. Нет не смысла, еще плюс розовая. И большая XL. Ну вот такая. Ну вроде если не ошибаюсь, оригинал. Офигенно. Что? Вот такой выпуск вышел. Всем большое спасибо за, за просмотр. Всем удачи. Подписывайтесь на канал Дархун Завозник. давай замажемо реально, а не мнимо, що не буде розділятися наша велика країна, наша велика краина. наша велика краина. Наша вылыка.